Вівторок, 25 жовтня, новини міста жовті води. Медико-санітарна частина номер 9 працює в напруженому режимі. В стаціонарах холодно, а пацієнтів надходить багато. Найчастіше звертаються з травмами. Несмотря на те, що ми пытались розпустити больных, наскільки можемо, тому що дуже холодно в палатах. В коридорах средняя температура где-то 11-13 градусов, в палатах, особенно в боксах, где-то 8-10, особенно холодно в операционных, и если идет экстренная операция, мы ее не успеваем нагреть операционную. Поэтому, конечно, это дает свои сложности. По стационарам все равно у нас находится на сегодня 175 больных. Немножко кое-кого отпускаем домой на питание 150, но те, кто лежит в травматологии, в гинекологии, в, ре, в реанимации, естественно, отпустить мы их домой никак не можем. Там, где можем, согреваем. что. <говорит> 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 За тиждень было зафиксовано больше сотни травм из три – вырубничьи и довольно серьезные. Было падение с высоты, отправили больного в таракальную хирургию, потому что там был перелом ребер, и отправили на 16-ю больницу города Днепропетровска. Тоже больное, тоже падение с высоты, но это не производственная травма. Сегодня готовим сейчас тоже отправку в Днепропетровск. Там перелом позвоночника в поясничном отделе l 1 И две были достаточно серьезных черепно-мозговых травмы, но это крим в <сминальный> основном. <сминальный> и один тоже достаточно сложный, там с поражением, кровоизлиянием даже уже спинной мозг, и мы двоих их отправили. Поэтому машина практически каждый день ездила на Днепропетровск, и отправили четыре человека тоже с психическими заболеваниями. Хворых багато, а лікувати немає на чему. Застаріла апаратура виходить з ладу. Зокрема, потребує ремонту, а краще заміни. Дихальний апарат малятку, що у пологовому будинку йому вже більше 45 років. Більша проблема з дихальною апаратурою. Там э, аппарат малятка. Ну, еще я работала 32 года назад в роддоме. Этот аппарат был. Его э, ничего мы не закупали за это время, и денег нет. Он сейчас стоит порядка полумиллиона. Мы будем обращаться, конечно, и в облдэш администрацию потому что сейчас мы его пытались поремонтировать, он вроде немножко и поработал у нас сейчас месяца три, но в таких экстренных случаях, когда нужно оказать ребенку помощь, то у нас дыхательная детская аппаратура, все уже вышло на нет. Этот аппарат и Уволіє 45 років. З понеділка в місті розпочались осінні канікули. Триватимуть вони один тиждень. Проте, якщо опалення не включать, будуть продовжені, доповідає відділ освіти. Если вдруг не будет включено тепло, значит, мы продлеваем каникулы еще на одну неделю. И в разе опять-таки не подключения тепла, мы разработали систему соединения школ, имеется в виду. Если вдруг не будет тепла там, где в школах центральное отопление, то есть мы тогда включаем план 2, где наши учащиеся для того, чтобы обучаться, пойдут в те учебные заведения, где есть автономная система отопления. То есть вот таким образом Ми зможемо вийти з положення для того, щоб не сорвати учебний год. автономкам все нормально, всі підключені? Да, по автономкам, всі, всі, стані, всі автономна, автономна система отоплення і дошкільним навчальним заведенням, і по школам э, підключені. А поки все місто чекає початку опалювального сезону, міське керівництво закликає мешканців розрахуватись з боргами минулих років. Це стосується і тих, хто переходить на автономне опалення, і тих, хто користується централізованим. Адже тепломорежий сейчас в край потребни. К жителям обращаюсь города, кто сомневается платить за тепло за прежние периоды или не платить. Если у вас есть долг за прежние периоды, то я советую заплатить. По двум причинам. Во-вторых, вообще, потому что вообще надо за все платить. Если тепло было. Если тепла не было, конечно. Ну да, вот Доказывайте тогда, что не было тепла, акты. Акты замеры температуры у вас должны быть, что температура меньше 12 градусов в соответствии с постановлением кабина, Если температура меньше 12 градусов, вы вообще за тепло можете не платить. Но тогда же надо было доказать, что у вас температура была меньше 12 градусов. Или вторая причина, вы хотите получить дозвил на от, подключение автономного отопления, то в данном случае вы должны будете погасить те долги, которые у вас образовались за прежние периоды. Другого варианта у нас в городе быть не может. И тем не менее, это, скажем так, не значит то, что если вы имеете дозвол, не надо платить, пока у вас не будет трехстороннего акта на отключение. Он даже не трехсторонний, а там четыре организации, в том числе в присутствии собственника квартиры. Только после подписания этого акта, и это Появится возможность у жителей города только тогда отключиться. То есть иллюзий никаких нет. Надо будет платить за прошлые долги. Кроме того, вам хочу сказать, что в Украине те предприятия, которые попытались уйти в банкротство, они уже назад вернулись. То есть создали э, другое теплопоставляющее предприятие в других городах. Было предложение. У нас от некоторых умных работников коммунального предприятия Желтоводская теплосеть создать параллельно предприятие и туда как бы перетянуть все активы без долгов и начать работать. У меня даже есть решение Желтоводского городского совета о создании предприятия, которое называется примерно Желтоводские тепловые сети. Вот так оно полностью, ну, то есть подобное название. Историю создания предприятия подобного простора С помнят жители города Желтоводы. Фокусов здесь не бывает. То есть обмануть монополиста, там же ну, сидят, вы же, ну, поймите, там сидят умные люди, которые понимают, что схема ухода вашу от долгов вариантов не будет. То есть вам новому предприятию никто газ не даст.